Всем привет! Ну, раз обещали рассказать, как делали замуж, попытаюсь я так, как бы, на словах, на руках все сказать. В общем, подиум, вот этот вот, тут у нас сколочены 3 щита. Это дверки от старого шкафа. Вот. Степа выпилил. Их вместе все, значит, шурупил, скрутил. Вот. Значит, дальше внутри у нас коробки. Обыкновенно из магазина взяла. С коробками вообще целая история. Они все разные, пришлось подбирать. Одна больше, другая меньше. Да, сначала хотели с коробок. В общем, сначала хотели прямой камин сделать. Все-таки я подобрала кое-какие коробки, все так подогнала, все. Пришел друг, Стас у нас есть. Есть он на видео там, где нас на гироскутере гоняет. Вот. Подсказки Делайте будут. угловой. У вас же угол свободный. Ну что, подумали. Как-то мне это заманило сначала, решили сделать угловой. И пошло. Коробки в угловой не подходят. В общем, лепили из того, что было. Стас говорит, у меня есть на выкид этот пенопласт. Он тонкий, правда, сколько он, 2 сантиметра? Да, 2 сантиметра. Толщина, вот. Хрупкий такой. Я говорю, если мы просто склеим пенопласт, боковушки берет, то у нас все это будет очень хрупкое. Так и решили все-таки использовать коробки. Коробку приклеили пенопласт. Вот. Боковушки берет. Вот. А сверху опять же была фанера того же шкафа старого. Вот. Вырезали эту фанерку вверх и приклеили. То есть Сверху коробок. упор тут есть на коробке. И фанера все-таки крепче. Сначала мы хотели из пенопласта сделать крышку, но не стали делать. Вот. Мало ли кто-то там, дети будут бегать, например, уперся на и все, и тут плетит из пенопласта. Ну, в общем, вот так. Внутри у нас коробки. К коробкам крепится пенопласт. Тонкий, двойка, еще раз говорю. Основание у нас как бы его крепкое. Вот. Молдинги у нас были. Мы вот делали. Здесь потолок. У нас они остались. То есть мы украсили еще и молдинги. Здесь состарил как бы я, значит, старые, как они называются. Так, сейчас скажу. Античные золото-металлик. Акриловая краска. Ушло ее очень мало совсем. Ну, Даш, вытяни его, покажи. Прямо губочкой. Нет, ты руку мне ближе к камере вытяни. Сейчас я фокус наведу. Ну, акриловые краски. Вижу. Ну ладно, люди Вот. поймут. То есть, вот. И губочкой обыкновенной, которую мы в посуду, прям совсем буквально маленькой, макнула и вот растерлась так. Потихоньку, так как здесь вот такие неровности, они вот все неровности удачно все затушевались, так скажем. Вот. Ну и осталось, что у нас там сделать как бы топку, эту вот, как это вот называется, сам камин, вот, место, где, значит, очаг у нас стоит. Надо было сделать кирпичики. Думали сначала тоже сделать из картона. Вот. Ну, в общем, из картона что-то я передумала. Я начала пробовать резать этот картон, уже пальцы стали болеть. Я, наверное, 4 кирпичика вырезала. И подумала, у нас есть пенопласт, из пенопласта сделаем лучше. И потом картон, он как бы ровный, гладкий. И структура такого вот старого кирпича не получилась бы. Ну, вот. А пенопласт, вырезали кирпичики и свечкой обыкновенной. То есть я не быстренько так проходила края, они так как бы опаливались, ровненькие такие делались, такие. Ну, где не ровные, наоборот, то есть вот так. И саму плоскость тоже вот так полила свечкой. И получились где-то вмятинки, где-то что-то. То есть кирпич такой получился
Ну, такой, приближенный к настоящему. То есть я приклеила. То есть вот это все коробки были тут. Приклеила вот кирпичики. Прям на коробке, то есть прям на коробку наклеила кирпичики. Ну, да, я Правильно. говорю, тут же вот коробки, все, я наклеила кирпичики. Вот. Потом, когда это все подсохло, клей, ну, клей титан, наверное, все знают. Ну, Титан, титан да. клей покажу. Все Вот там клеилось клей стоит. практически Настя, вон на, клей стоит. на клей титан. Полимерный клей. Давай мне я покажу. Вот. О, уже бумажки накрутила. Ну, в общем, тут такой дяденька в желтой маечке, титан называется. Он есть вот. Да, если этот мужичок такой же сильный, как клей, то я его разочарую. Не Титан такой. билд. Вот. Есть он в маленьких бутылках, есть в больших бутылках. Ну вот. Ну, все это высохло, он сохнет быстро. И сверху, в общем, я обыкновенным клеем ПВА разлила его пожиже, 1 к 1, чтобы он был прям такой идеалистый. И обыкновенной туалетной бумагой белой, двуслойной у нас есть. Можно полотенцами вот этими, тоже так же бумажными. Так. И обклеила вот сверху все этим клеем ПВА. То есть как бы сравнять, как сказать, поверхность. То есть вот даже между кирпичами, чтобы было как бы поровнее немножко. И а потом все покрасила обыкновенно белый акрил, краской матовой, так же вот как там камин. Ну, в общем, я считаю, получилось все удачно. Здесь у нас лежит гирлянда. Она у нас старая, горели только красные огоньки. Я думаю, очень как раз хорошо сюда подходит. Вот. Все. Вот такой у нас импровизированный огонь. Бусы красные. Вот, гирлянды у нас старые горели красными огоньками. И в том мы в этом году положили сюда, включили. И как назло включились синие, это или зеленые, я не знаю, в общем. Видимо, ей радостно стало очень, что использовали ее в таком месте. Ну и все, красными бусами я заложила. И получилось так, как прямо искры. Вот. Потому что дрова пока мы еще не принесли. Закрыть все это дровами. Вот закрыла розовой мишурой. Вот. И все, получилось так красиво. Вот. Все, в принципе, все, что как бы можно тут рассказать, вроде я рассказала. Если какие-то будут вопросы, задавайте. Мы на все вопросы ответим. Вот это вот дерево я делала тоже для декорации. Обыкновенные веточки березы. Вот. И сделала, как это называется, паста. Смешала часть клей ПВА, часть краски той же акриловой белой, обыкновенной матовой, и туда насыпала масло. Мне этот способ нравится, то есть вот эту вот массу, кашицу наносила вот на ветку обыкновенной кисточкой небольшой. И все, она быстро все высохло, теперь вот такой у нас есть деревце заснеженное. Вот. Настя. А что еще? Ну все, в принципе, вот все, что можно. А это уже мы сегодня вот занимались украшением. Так как у нас будут свинки. Вот. Я уже показывала в предыдущем видео наши поделочки. Наша свинка. Вот, выполнена в технике жутовой филигрань. Хвостик. Так, у нас получается здесь свинья в апельсинах. Ну, на данный момент в мандаринах. Апельсинов еще нет, не принесли, тоже не купили. Елочка обыкновенная сделала. Конус из картона. И накрутила еще раз. Все. Вот, бутылочки красили. Девочка у нас такая. Шапочка такая золотистая с бантиком. И, так скажем, какой-то шах, что ли, я не знаю, такой вот шапочки. Бантик. Все, снеговичок. Хочу еще раз заметить, что сделано это все дешево и очень красиво. Как говорится, дешево и сердито.
Ну что там, доски с помойки. Ну, грубо говоря, с помойки. Ну как мусорные ящики стоят, Ну, у нас складывают там вот Да, взяли да, и- да. Коробки картонные вон сходили, взяли в магазине, попросили. Ну что тут, двойка пенопласта Он дешевая. он даже не куплен тоже в чем. Ну я про вообще говорю, в плане денег. Вот так вот. Да, в общем, ну клей ПВА, краска матовая. Если даже у кого-то нет, как бы в хозяйстве, ну максимум даже если купить литровый пузырек, то есть вот он у нас, например, стоит 198 титан, вот он еще остался полпузырька, то есть на поделку мне еще уйдет, вот. Краска матовая акриловая, она ушло где-то пол-ведерка, даже меньше, чем пол-ведерка, краска стоит 200. Там что-то с копейками рублей, потому что мы делали вот эту стенку, туда у меня ушла краска, вот, то есть вот не полный, как бы сказать, ведерко. А что еще, значит, краска, клей купленный было, что все, туалетная бумага, ну 2 рулона туалетной бумаги у меня ушло. Мягонькой. Я обклеивала, да, вот эту всю поверхность, чтобы не было на пенопласте. Пенопласт, так как он не плотный, 2 миллиметра толщиной, то есть вот все эти дырочки, все это вот очень заметно на этом тонком пенопласте. И я, то есть в 2 слоя туалетной бумаги быстренько клеем ПВА, а вот дальше клей ПВА ведерко. Ну вот, и опять же это клей ПВА ведерко. Тоже неполное у меня было. Вот. То есть, ну, по деньгам, я не знаю, даже, ну, рублей 500, наверное, если бы, то есть, вот клей, краска, вот это, ПВА и клей титан. Вот, то есть, могут были, даже если их купить, тут, наверное, сколько, 2. Ну, тут не целый, тут, ну, 2 палки, ну, пусть даже 3, 70 рублей, наверное, сколько там стоит. То есть, ну, 500-600 рублей, я так думаю, по моим расчетам, но не больше. Даже если все покупать, ну, в общем, ну, в 1000 это максимум. Если вот, Ну, в скажем. принципе, вот так вот Вот, дешево. в принципе, все дешево, сердито, да. То есть вот получилась такая вот красота, мне очень нравится. И давно хотела, загорелась камином. Вот. Получилось как не у всех. То есть у всех все равно никогда не получится одинаковых каминов. То есть у каждого свои задумки и все такое. То есть вот у меня задумка вот здесь. Мне почему-то не нравится, очень пустое место. Я хочу здесь витрину сделать. Но это будет попозже. Сейчас украшение все очень хорошо. А потом, после Нового года, когда это мы все уберем, небольшую лепнину я здесь сделаю. Ну вот и все, в принципе. Всех с наступающим Новым годом. Здоровья всем, счастья, личной жизни, чтобы дети всех были здоровые. Всем пока-пока.